하나님의 말씀은 Посмотрим Слово живого Бога. 마태복음 12장 31절에서 37절입니다. Матвея 12 глава 31-37. 마태복음 12장 31절에서 37절. Матвея 12 глава 31-37. Матвея 12, 31, 37. 마태복음 12장 31절에서 37절까지. Матвея 12, 31, 37. 12. 12장 31절에서 1, 2, 12. 한 목소리로 읽겠습니다. Давайте вместе прочитаем 31, 37. 그러므로 Посему говорю вам, всякий день, когда простятся человека, свобода думает, не простого человека. Если кто скажет, что человечество простится ему, если кто скажет, 너 누구든지 말로 인자를 거역하면 사하심을 얻되 или признавайте дерево хорошим плодом, хорошим и признавайте дерево плохим. Ибо дерево познается 나무도 좋고 열매도 порождение 좋지 ехидны, как вы можете говорить доброе, а лучше ибо добрый человек из доброго захочет тоже доброе, а хочет не доброе. Но всякое праведное слово, какое скажет, потомственник оправдает жизнь. 악한 사람은 그 악한 악에서 악한 것을 내느니라. 내가 너에게 이르노니 사람이 무슨 이익을 말하든지 심판날에 이에 대한 심판을 받으리니 너 말로 의롭다함을 받고 너 말로 정죄함을 받으리라. 아멘. 오늘 제목은 성령 모독죄라. И сегодняшняя тема проповеди «Грех на Духа Святого». 특별히 31절에 보면은 31 стих. 성령을 모독하는 것은 사하심을 얻지 못하겠다고 했습니다. Акула на Духа Святого не простится человека. 예수님이 십자가에 달릴 때 한쪽 강도가 구원을 받았습니다. Когда Иисус был распят на кресте, тогда один из грешников, который был распят вместе с Иисусом, он получил спасение. 말하자면 용서를 받았다는 말입니다. Другими словами, он получил прощение всех своих грехов. 제가 복음을 모를 때는 죽는 사람이 예수를 믿고 죽는 것이 무슨 소용이 있겠냐고 이렇게 생각했습니다. И когда раньше я не знала Евангелия, говорит Пресвитер, когда я думала, что вот люди умирают, допустим, я думала, ну какой смысл людям перед смертью верить в Иисуса Христа? 평생 동안 악한 짓을 하다가 죽었는데 마지막 순간에 예수를 믿었다는데 그게 무슨 상관이 있겠냐 이렇게 Если всю свою жизнь человек совершал очень плохие дела, был злым таким человеком, вдруг перед смертью он верит в Иисуса Христа, какой смысл в этом, я думала? 여러분 어떻게 생각하십니까? Как думаете вы? 평생에 악한 짓을 했습니다. Если человек всю жизнь делал неугодные Богу дела, 그런데 그 죽는 순간에 예수를 믿었다는 и 것입니다. перед смертью просто принял Иисуса Христа, 그게 무슨 의미가 있냐고 저는 я 생각합니다. думала, разве есть в этом какой-то смысл? 그러나 복음을 알고 난 뒤에 굉장한 의미가 있다는 것을 알았습니다. Но после того, как я сам понял Евангелие, я понял, что в этом есть очень глубокий смысл. 예수 그리스도를 믿는 순간에 구원을 받게 되는 것입니다. Потому что в тот момент, когда вы верите в Иисуса Христа, принимаете в свое сердце, вы получаете спасение. 아멘. 아멘. 예수 그리스도를 믿는 그 순간 구원을 받게 되는 것입니다. Только как только вы верите в Иисуса Христа, вы получаете спасение. 또 하나 중요한 이유가 있습니다. Еще есть важная причина. 부모님이 예수 그리스도를 구주로 영접하게 되면 구원을 받게 되는데 더 중요한 것은 영적인 문제가 후대에 전달되지 않는다는 것입니다. Еще важная причина в том, что если родители уверуют в Иисуса Христа и получают спасение, тогда духовные проблемы родителей не передаются детям, это очень важно. 왜냐하면 Почему? 신분이 바뀌어 버렸기 때문에. Потому что духовное положение родителей уже изменилось. 불신자 말로 할 것 같으면 운명이 바뀌어 버린 Если 것입니다. сказать просто словами мирских людей, то судьба этих людей изменилась. 그래서 저는 죽는 순간까지도 복음을 듣고 예수 믿게 된다는 것이 굉장한 중요한 의미가 있다는 것입니다. И поэтому я считаю, что есть очень глубокий важный смысл, даже когда люди находятся на смертном одре, говорить им о Иисусе Христе, чтобы они получили спасение. 사실상 여러분이 복음을 안다는 것은 여러분도 여러분이지만 후대에게 가장 큰 복이 있다는 것입니다. Конечно, сейчас мы с вами верим в Иисуса Христа. Это, конечно, важно для вас самих, для вас самих. Но еще важнее для ваших детей, чтобы им не переносить это проклятие. 어떤 분이 자기 어머니가 무당이었는데 정신병으로 죽었다고 합니다. И одна женщина говорит, моя мама, она была шаманкой, поэтому одна из ее дочерей, она умерла, будучи психически больным 그분은 человеком. 가정을 잘 꾸미고 살고 있었습니다. И в свое время, когда она была замужем, она очень хорошо вела семью, было все хорошо в семье. 그런데 어느 날
어머니에게 있었던 문제가 다가온 것을 Но однажды проблемы, которые были у ее родителей, однажды они пришли в ее жизнь. 자기는 생각지도 못한 것이라고 말을 했습니다. И она говорит, я даже никогда не представляла, что проблемы моей мамы придут точно так же и ко мне, в мою жизнь. 옛날에 어머니 돌아가셨던 어머니 과거의 그 영적인 문제가 그대로 나에게 온 것을 봤다고 합니다. И она увидела, что духовные проблемы, которые были у ее мамы, они пришли в жизнь к ней, и она также стала жить этой жизнью. 그래서야 정신을 두고 복음을 듣게 되었습니다. И поэтому она услышала Евангелие. 그 사람이 예수 그리스도를 알게 된 것입니다. Она узнала, что Иисус есть Христос. 그리고 그 사람 마음속에 믿음이 생긴 И в 것입니다. ее сердце появилась вера. 그런데 생전에 안 했던 기도를 했다고 합니다. И она стала молиться, даже сама не знает, как это получалось у нее. 그분 고백으로 은하면 조금 기도를 했답니다. И она говорит, даже сама не знает, поэтому она не умела молиться, чуть-чуть только помолилась. 그런데 증거가 일어났다. Но появилось свидетельство. 이것이 복음이요 믿음입니다. Вот это есть вера, и это есть Евангелие. 아멘. Аминь. 저와 여러분이 용서받은 것은 믿었기 때문에 받은 것이 아닙니다. Мы с вами получили прощение не потому, что мы просто уверовали в Него, 믿는 자에게 하나님께서 용서를 주셨기 때문에 구원을 받았다. а потому что написано, что всякий верующий в Него получает от Иисуса спасение и прощение. 아멘. 내가 믿어서 구원을 받은 게 아니라 Не потому что я захотела, я уверовала в это, 믿는 자에게 하나님이 용서를 주셨기 때문에 여러분이 구원을 а 받았다. потому что Бог дал нам спасение, Он сделал так, чтобы нам в это поверилось, и поэтому мы получили спасение. 다시 말하면 내가 큰 빚을 지고 있습니다. Другими словами, допустим, у меня есть какой-то огромный долг, который я не могу заплатить. 근데 내가 그 사람한테 가서 사정을 해서 빚을 탕감받은 게 아니라 И я не иду к этому человеку и не говорю ему, что вот так и так я тебе заплачу когда-то. 그 사람이 탕감해 줬기 때문에 그 빚을 탕감받을 수가 있다는 것입니다. Но я почему могу получить не платить ему грехи? Потому что уже заплачены за эти грехи кем-то другим. 무슨 말씀인지 Вы 아시겠습니까? понимаете, в чем смысл? 모든 주권이 하나님 안에 있습니다. Потому что мы верим в абсолютное господство Бога на всей земле. 아멘. 여러분이 지금 이 장소에 온 것도 내가 오고 싶어서 온 게 아니라 하나님의 주권 안에 오게 된 것입니다. И то, что сейчас вы сидите на этих местах, не потому что вы захотели и пришли сюда, а потому что Бог захотел вас привести сюда, Он привел вас сюда. 아멘. 그래서 에베소서 2장 8절에 이야기합니다. Поэтому Ефесянам 2:8 говорится, 믿음으로 구원을 받았다고 안 그러고 은혜에 의하여 구원을 받았다고 했습니다. поэтому говорится, что не верой вы получили спасение, а благодатью. Бог дал нам благодать, то есть Он сделал так, что нам поверилось. 은혜를 인하여 믿음으로 말미암아라고 되어 있습니다. Там написано, что через благодать мы получили спасение. 믿음으로 말미암는 말은 무슨 말이냐면 우리가 할 수 있는 수단은 그것밖에 없습니다. Это значит, что мы сами не можем поверить, если Бог нам не сделает так, чтобы нам это поверилось. 그래서 믿음으로 말미암아. И поэтому только через благодать, только через веру. 그런데 구원의 시작은 은혜로부터입니다. Но начало спасения это благодать. 아멘. 하나님의 은혜를 주시고 믿는 자에게 저주에서 빠져나올 수 있는 큰 은혜를 주셨다는 것입니다. Написано в Библии, что Бог дал нам благодать для того, чтобы мы получили спасение, чтобы всякий верующий получил спасение. 하나님의 은혜를 주셨기 때문에 여러분이 구원을 받은 것입니다. И потому что Бог дал нам благодать, поэтому мы получили 하나님의 спасение. 용서를 해 주셨기 때문에 여러분의 모든 죄는 용서를 받은 것입니다. Потому что Он простил наши грехи, поэтому мы получили прощение грехов. 어떤 죄도 여러분은 용서받았습니다. И поэтому, что бы мы ни делали, какие у нас бы ни были грехи, мы получили спасение, прощение. 아멘. 여러분의 어떤 과거죄도 다 용서받았습니다. И поэтому, что бы ни было в нашем прошлом, мы получили 여러분의 прощение. 과거 가문에 있는 어떤 죄도 다 용서받았음을 언약으로 붙잡으시기 바랍니다. И поэтому хотите задать, что бы ни было, какие бы ни были грехи в вашем прошлом, вы получили прощение. 아멘. Аминь. 그런데 오늘 성경에는 용서 못 받는 죄가 있다고 했습니다. Но здесь написано, что есть грех, за который мы не можем получить прощение. 어떤 죄든지 다 용서를 받지만은 성령을 모독하는 것은 용서받지 못한다고 되어 있습니다. Написано, что за все грехи получаем спасение, но за один грех мы не получаем прощения. 무슨 말일까요? Что это значит, что хула на Духа Святого? 이 부분에 대해서 여러분이 조금 이해를 하셔야 합니다. Вам нужно немножко понять смысл этого слова. 말씀을 잘 듣고 이해하시기 Я 바랍니다. желаю, чтобы вы могли внимательно 31절에 보겠습니다. 31 стих. 사람에 대한 모든 죄와 모독은 사하심을 얻되 성령을 모독하는 것은 사하심을 얻지 못하게 거라고 했습니다. 31 стих. «Посему говорю вам, всякий грех и хула простятся человеком, а хула на Духа не простится человека». 말하자면 모든 죄는 용서를 받는다고 했습니다. Другими словами, что мы можем получить прощение всех грехов своих. 왜냐? 몰랐으니까요. Почему? Потому что мы не знали, что мы были таковы. 그런데 성령을 모독하는 죄는 용서를 못 받는다고 Но 했습니다. написано, что хула на Духа Святого мы не можем
простить этого греха. 하나님의 역사가 실제로 일어나는데 그것을 안 믿으니까 용서를 못 받는 것이죠. Это значит, что на самом деле есть Бог. Из-за того, что вы не верите в Него, вы не сможете получить прощение этого греха. 32절에 보면요. 32 стих. 또 누구든지 말로 인자를 거역하면 사심을 얻되 누구든지 말로 성령을 거역하면 이 세상에 오는 세상과 사심을 얻지 못하리라고 했습니다. Если кто скажет слово на Сына Человеческого, простится ему. Если же кто скажет на Духа Святого, не простится ему ни в сем веке, ни в будущем. 쉽게 말하면 절대로 용서 못 받는다는 말입니다. Другими словами, что даже если не в всем веке не будет, значит никогда не получите прощения от греха. 여기에서 인자라는 말은 예수님을 말합니다. Здесь говорится Сын Человеческий, это имеется в виду Иисус. 예수님을 거역하는 데는 용서를 받을 수 있으나 성령의 역사를 거역한 자는 용서를 못 받는다는 말씀입니다. Здесь говорится, если кто скажет слово на Сына Человеческого, то есть на Иисуса Христа, простится ему, а кто скажет слово или скажет хулу на Духа Святого, не простится. 하나님의 말씀을 어렵게 생각하지 마시고 잘 이해하시기 바랍니다. Слово Бога, на самом деле, оно не сложно, нужно просто внимательно послушать. 어째서 예수를 거부했는데 용서를 못 받습니까? Как же так? Вроде бы мы говорим какие-то слова на Иисуса и получаем прощение. 이 말은 그 말이 아니라 Это не об этом речь. 저와 여러분이 옛날에는 몰라가지고 예수님을 거부한 적이 있습니다. Это значит, что раньше мы даже не знали, что есть такой Иисус, и поэтому мы отрицали, мы даже не верили в Него. 그렇죠? об этом 오늘 речь 여기 идет. 처음 오신 분들도 있을 겁니다. Наверное, есть люди, которые пришли в первый раз. 그분들이 예수를 몰라가지고 거부한 적이 있습니다. Естественно, эти люди никогда не слышали, кто такой Иисус Христос и зачем Ему нужно верить, поэтому они Его не принимали и не верили в 그러나 Него. 지금은 여기에 앉아 있잖아요. Но сейчас вы сидите на этих местах. 그러면 용서 받을 수 있다는 Это 소리. значит, что вы можете получить прощение. 그러나 실제 성령 역사 여러분에게 임하는데 그걸 거부한다면 그것은 용서받을 길이 없다는 Но 거예요. написано, что если же вы будете праздновать хулу на Духа Святого, вы не получите прощения. 무슨 말씀인지 이해되십니까? Понимаете ли вы, о чем это речь? 그러면 실제로 무슨 말인지 다시 Я 말씀드리겠습니다. еще раз объясню вам это. 다시 말해서 성령의 모독죄가 무엇일까요? Что значит хула на Духа Святого? 여러분 절대 용서 못 받는다고 됐는데 성령의 모독죄가 무엇인지 잘 이해하시기 바랍니다. Это чтобы мы могли хорошо это понять. Что это значит, что мы получаем прощение с грехом, только хулу на Духа Святого не 성경 получаем? 말씀을 어렵게 생각하지 마시고 성경을 이해하는 데는 앞뒤를 생각하시면 됩니다. Для того, чтобы понимать Писание, сами стихи из Библии, нужно посмотреть на тот стих, который был до этого и который идет после этого. 지난 주일 말씀이 무엇이 나오는가 한번 생각해 Вы 보시죠. помните прошлое воскресенье, какая была проповедь? 어떤 사건 이후에 예수님이 이 말씀을 하셨는지 알아보면 됩니다. Вы помните, при каких событиях Иисус говорил эти слова? 예수님의 사건을 통해서 간단히 이해할 수가 있습니다. И через многие события Он дает пояснение. 자, 전번주에 보면은 귀신 들린 어려움 당하는 사람에게 가서 예수님이 И 고쳐주셨습니다. в прошлый раз мы с вами говорили, было написано в Библии, что был человек бесноватый, поэтому он был немой и глухой. 그랬죠? Иисус исцелил его. 예수님 귀신 들렸어 말 못하고 소경된 자를 예수님이 가서 고쳐주셨습니다. Написано, что он был бесноватым, был слепой и немой, поэтому Иисус пришел, изгнал бесов и исцелил этого человека. 그러면 정상적인 사람이라면 고맙다고 해야 될 거 아닙니까? Но главное, если это был бы нормальный человек, он должен был благодарить об этом Иисуса. 그런데 바리새인들이 하는 말이 저 사람은 바알세분 귀신이 들렸다고 Но 이야기합니다. что же сказали фарисеи на действие Иисуса? Они сказали, что Иисус, он сам является князем бесов. 어째 귀신을 쫓아낼 수 있느냐고 했습니다. Они сказали, как же, кто же может вообще выгнать бесов из человека? 그때 예수님이 말씀하셨습니다. Тогда Иисус сказал, 내가 바알세분을 힘입어 귀신을 쫓아내면 귀신끼리 싸운 거 아니냐? если же я князь бесов, тогда получается, что бесы сами с собой, что ли, ругаются и дерутся? 그러면 너희 자녀가 만약에 그런 일이 생길 때 누구 이름으로 쫓아내느냐고 예수님이 И 말씀하셨습니다. дальше Иисус, тогда ваши дети, чьим именем изгоняют бесов? 무슨 말입니까? Что это значит? 성령이 임하면 하나님의 나라가 임함이라고 말씀을 Это 했습니다. значит, что если снизойдет Дух Святой, тогда снизойдет Царство Небесное в вашей 하나님의 жизни. 성령이 임하면 귀신들은 쫓겨나고 하나님의 나라가 임함이라고 말씀하셨습니다. Значит, если снизойдет Дух Святой, начинает Царство Небесное, поэтому бесы, естественно, они покинут вашу 그걸 семью. 거부한 겁니다. Вот это, когда люди не принимали, что 그래서 такое 성령의 역사를 거부했기 때문에 용서받지 못한다고 Это значит, 이야기합니다. потому что они не принимают действия Духа Святого, это называется хулан. 저는 여러분의 사업체, 여러분의 가정에 먼저 이것이 되어라고 가장 중요하다고 생각합니다. Я думаю, что сначала в ваших семьях и в вашем бизнесе должно сначала снизойти Царство. 여러분의 가정과 여러분의 사업체, 여러분의 자녀에 이것보다 더 급한 것은 없다고 생각합니다. Я думаю, что нет ничего важнее, чем
исхождение Царства Небесного лично в вашей жизни, в вашей семье и в вашей жизни. 여러분의 자녀에게 성령이 임하면 하나님의 나라가 임하였느니라. Потому что если Дух Святой живет в ваших детей, тогда Царство Небесное будет у вашего ребенка. 아멘. 여러분 구원 받았는데 가장 결정적인 증거가 무엇인지 아십니까? Вы получили спасение, и что самое главное является вашим спасением? 뭐라고 여러분 Как вы 생각하십니까? думаете, что это? 내가 구원을 받았는데 나에게 있는 증거가 무엇입니까? Я получил спасение, но что является свидетельством того, что я получил спасение? 알게 모르게 성령께서 여러분과 함께 계신다는 것입니다. Знаете или вы это не знаете, но Дух Святой Он сейчас пребывает вместе с вами. 아멘. 아멘. 그것이 다릅니다. Вот это есть разница. 그러니까 그것을 거부했으니까 용서 못 받는다는 이야기. И поэтому говорится о том, что когда люди не принимают того, что Дух Святой пребывает с ними, это называется хуана Духа Святого. 여러분은 아무리 신앙생활 잘 못하는 것 같아도 예수 믿으면 하나님의 성령이 여러분과 함께 계십니다. Даже если, может быть, вы не знаете, как вести правильно верующую жизнь, но если вы приняли Иисуса Христа, это значит, что внутри вас уже пребывает Дух Святой. 아멘. Аминь. 예수님을 구세주로 영접한 그 순간 성령이 여러분과 함께 계십니다. Тогда, когда вы принимаете Иисуса своим Спасителем, Дух Святой входит в вашу жизнь. 이 복음을 깨닫고 나서 그 한쪽 강도가 구원받은 것을 이해했습니다. И тот момент, когда Иисус был распят на кресте, в этот момент тот разбойник, который был вместе с ним распят, он понял это, поэтому он принял Иисуса в 이 свое сердце. 평생 무엇을 잘못했고 무엇을 했느냐가 중요하지 않고 И важно не то, что мы с вами делаем всю свою жизнь и чем мы занимаемся, это совсем не важно. 그 순간 내가 예수 그리스도를 예수로 영접했느냐 성령을 거역하지 않았느냐가 중요합니다. А важно на самом деле, принимаете ли вы действие Духа Святого и верите ли вы в это? 여러분이 이것만 인정해버리면 응답받게 돼 있습니다. Если вы в это верите и принимаете, значит вы получаете. 여러분이 그것만 인정할 때 성령의 역사가 일어나게 되어 Только 있습니다. потому что когда вы верите в это, только тогда Дух Святой будет действовать в вашей семье и в вашей жизни. 아멘. 여러분 우리가 예배한다, 기도한다는 것은 인정하는 것과 마찬가지입니다. То же самое, что когда вы молитесь, когда вы приходите на богослужение, когда вы служите Господу Богу, Он принимает 사실 ваше 그걸 служение. 믿기 때문에 예배를 드리는 За 것입니다. того, что вы верите в Него, вы же поэтому Ему 그걸 служите. 믿기 때문에 기도하는 За того, 것입니다. что вы верите в Богу, поэтому вы Ему молитесь. 그렇다면 역사가 일어나기 시작합니다. И потом, несомненно, действие начнется в вашей жизни. 그렇다면 하나님의 나라가 임하였느니라. И потом написано, что Царство Небесное снизойдет в вашу жизнь. 그런데 그것을 거부했단 말입니다. Но люди отрицают это. 구원을 못 받은 것입니다. И поэтому не могут получить спасение. 용서를 못 받는 И не 것입니다. могут получить прощение. 용서를 못 받는 정도가 아니라 이것은 아무것도 안 되는 것입니다. Это значит, что не просто они не получили спасение, значит, что в жизни у них ничего не будет получаться. 거기에 결정적인 증거가 여러분도 잘 알다시피 유대인들이 그때부터 2000년 동안을 멸망받았습니다. И вы даже знаете свидетельство этого, да, что иудеи, когда они распяли Иисуса Христа, и после этого, что в течение 2000 лет у них постоянные проблемы, страдания, и до сегодняшнего дня они воюют. 1948년에 이스라엘이 회복됐습니다. В 1940 году израильская страна, она освободилась. 1948년 그 회복되기 전까지는 그 고통 저주는 말도 못합니다. Но до 48 года какие были страдания, вы знаете, сколько было убито евреев. 그런데 아직도 유대인들이 모르고 Но 있습니다. на сегодняшний день они не могут понять этого духовного смысла. 우리는 지금 성령의 모독죄 이거 완전히 해결받았습니다. Но мы должны с вами знать, что Дух Святой, который пребывает с нами, Он уже решил все наши проблемы. 성령을 모독한다. 이 죄는 용서받을 수 없습니다. И когда вы хулите Духа Святого, то есть не принимаете Его, не верите в Него, этот грех не получит прощения. 성령의 모독죄에 대해서 너무나 어렵게 생각하지 마시고 오늘 성경 말씀 앞뒤를 보면서 이해하는 시간 되시기를 И поэтому 예수님으로 слово Дух 축원합니다. Святого это очень легко понять, если посмотреть на стихи, которые написаны в Библии. 중요한 것은 믿는 저희들에게 여러분의 집과 여러분의 자녀에게 하나님의 성령이 임하셨다는 것입니다. Но что сейчас самое важное для вас, чтобы вы знали, что вы верующие в Иисуса, поэтому в вашей жизни, в жизни ваших детей сейчас пребывает Дух Святой. 아멘. Аминь. 구원받은 우리에게는 성령이 함께 계십니다. Мы те, которые получили спасение, поэтому с нами пребывает Дух Святой. 아멘. Аминь. 다시 말하면 구원 못 받은 자의 증거는 악령이 함께합니다. Другими словами, если люди не получили спасение, значит с ними пребывает силы зла. 아멘. Аминь. 뭔 말이신지 Вы 아시겠어요? понимаете, о чем речь? 구원을 못 받은 저 불신자들에게 같이 하고 있는 악령. Неверующие, которые не получили спасение, с ними пребывает силы зла. То есть 구원을 сатана. 받은 우리에게 함께 계시는 성령. А мы те, которые получили спасение, поэтому с нами пребывает Дух Святой. 그게 같은 레벨은 아니지만은 우리 눈에 안 보인다는 것이죠. Мы не видим это физическими глазами, потому что это духовный мир. 그래서 사람들이 속고 있습니다. И поэтому люди обманываются из-за этого. 성령과 악령. Дух Святой и силы зла. 여러분 구원받은 여러분에게는 성령이 함께 있음을
언약으로 붙잡으시고 И поэтому вы, те, которые получили спасение, держитесь за завет, что с вами пребывает Дух Святой. 악령이 함께 하기 때문에 그들이 챌린징으로 전쟁을 찾아간 것입니다. Если вы посмотрите на неверующих, почему они ходят к гадалкам, шаманам? Потому что с ними пребывает злой дух, сатана, поэтому им приходится ходить и гадать, потому что 자꾸 어려움이 오니까 구슬하는 것입니다. и потому что в их жизнь чем дальше, тем больше будут приходить страдания и трудности, поэтому они вынуждены ходить и гадать. 자꾸 어려움이 오니까 자꾸 이상한 데 가서 물어보는 것입니다. Потому что у них постоянно трудности, которые не кончаются, поэтому им приходится ходить и гадать и узнавать свою будущую жизнь. 그러나 구원받은 저와 여러분에게는 성령이 함께 하심을 언약으로 붙잡으시기 바랍니다. Но мы с вами получили спасение, поэтому держитесь за то, что Дух Святой пребывает вместе. 그러면 이 축복이 임하는 곳에 하나님의 나라가 И вот 임하였느니라. на том месте, где сейчас вы пребываете, здесь ходит Царство Небесное. 아멘. 아멘. 이 사실을 거부했다는 것입니다. И поэтому люди, они не принимают этого, то есть они отвергают это. 이 사실을 못 오겠다는 것입니다. И то есть они не верят в это. 그렇다면 어떻게 구원을 Тогда 받겠습니까? как же они получат спасение? 그것은 용서 못 받는 정도가 아니라 저주에 저주를 올려놓는 Дело 것입니다. не просто в том, что они не получают прощения, дело в том, что они также остаются в своем проклятии, они получают проклятие. наоборот. 여러분의 집에 성령이 임해서 여러분의 영적인 문제를 없애야 되는데 그것을 못 없애게 방해했다는 것입니다. Другими словами, Иисус пришел для того, чтобы разрушить ваши проблемы, проклятия, ваши бедствия, но вы противитесь этому, и естественно, это проклятие, оно останется в вашей жизни. 여러분 성령을 못 오가지 마시고 И поэтому я желаю, чтобы вы не препятствовали, не 모든 отвергали 것이 Духа Святого. 하나님의 주권 안에 있음을 인정하시기 И 바랍니다. чтобы вы верили, что вся наша жизнь находится в абсолютном господстве Бога. 아멘. 오늘 말씀을 통해서 진정으로 성령의 역사를 체험하시기를 예수님으로 축원드립니다. И сегодня я благословляю, чтобы через Слово Божие вы ощутили на себе действие Духа Святого. 첫 번째입니다. Первое. 범죄와 벌입니다. 범죄와 벌. Грех и наказание. 오래된 이야기 중에 논쟁 중에 하나가 있습니다. Есть такой рассказ. 서로 의견이 다른 말씀이죠. Люди, конечно, все люди имеют свое мнение. 여러분은 어떻게 Я 생각하십니까? хотела бы знать ваше мнение. 죄를 짓기 때문에 죄인인가요? Из-за того, что люди грешат, они поэтому грешники? 죄인이기 때문에 죄를 짓는 Или 건가요? из-за того, что он грешник, поэтому он грешит? 이해되십니까? Понимаете? 죄를 짓기 때문에 죄인인가요? 죄인이기 때문에 죄를 짓는 거예요. Еще раз немножко скажу медленнее. Из-за того, что человек грешит, он поэтому грешник, первое. Второе, и из-за того, что он грешник, он поэтому грешит. 많은 사람들 논쟁 중에 보면은 달걀이 먼저냐, 닭이 먼저냐. Другими словами, русские люди говорят, что вперед, яйцо или курица? 뭐가 먼저? Как вы думаете, какой правильный, первый ответ или второй? 달걀이 먼저입니까? Что вперед, яйцо или курица? 닭이 먼저. Или курица? 창조의 원리대로 보면요. Если по сотворению, 창조의 по 원리대로 теории 보면 Дарвина, 닭이 먼저. сначала, конечно, появилась курица. 왜요? 모든 만물을 하나님의 흙으로 창조하셨어요. Написано, что Бог сотворил все живое из праха земного. 그런 논쟁 중에 또 하나가 죄를 짓기 때문에 죄인인가요? Поэтому человек грешник, потому что он грешит, 죄인이기 때문에 죄를 짓는 или 거예요. потому что он грешник, он поэтому грешит. 여러분 어떻게 생각하십니까? Покажите первое или второе, кто как думает? 성경에는 인간이 사탄이라는 영적인 흑암 존재 속아 하나님을 떠난 창세기 3장 사건의 모습이 나옵니다. Потому что написано в Библии, Бытие 3 глава, потому что человек отошел от Бога, поэтому он грешник. Из-за того, что он стал грешником, он поэтому грешит. 창세기 3장 이후에 모든 사람이 죄를 범할 수밖에 없는 죄인이 되었음을 В 말씀합니다. Библии написано, что до Бытия 3 главы люди не были грешниками. После Бытия 3 главы, когда там все согрешили, человек стал грешником, в его жизнь пришел первородный грех, и после этого он стал грешить. 그래서 요한일서 8장에는 만일 우리가 죄가 없다고 말하면 스스로 속이고 또 진리가 우리 속에 있지 아니할 거라고 얘기합니다. Поэтому в Библии опять говорится, что если бы у нас, потому с самого начала, получается, в человеке нет истины, поэтому человек лжец, потому что он уже родился с этим грехом. 또한 요한일서 1장 10절에도 이야기합니다. 1 Иоанна 1:10. 만일 우리가 범죄하지 아니하였다면 하나님을 거짓말하는 이로 만들 것이니 또한 그의 말씀이 우리 속에 있지 아니하리라고 말씀하고 있습니다. А если бы мы с вами не согрешили бы, тогда бы Слово Божие было бы ложью, тогда нам не нужно было получать спасение. 로마서 3장 10절에도 이야기합니다. Римлянам 3:10 написано тоже, 의인은 없나니 하나도 없다고 이야기를 하고 있습니다. что нет праведника ни одного. 그러면 여러분 답을 찾아내실 수 있습니다. Тогда вы нашли ответ. 인간은 바르게 살고 싶지만 그렇게 되지 않는 것이 창세기 3장 사건 이후의 인간의 모습입니다. Человек хочет жить
правильно и честно на этой земле, но у него не получается, потому что было событие Бытия 3 главы. 창세기 3장 사건 이후로부터 우리 인간에게 모든 문제가 있어요. Потому что после Бытия 3 главы в жизнь человека пришли все проблемы, которые мы с вами сегодня имеем. 창세기 3장 사건 이후로부터 내 자녀의 문제가 오게 됩니다. И то же самое, после Бытия 3 главы к моему ребенку пришли проблемы. 창세기 3장 사건 이후로부터 내 부모의, 내 집안의 가문의 저주가 내려오게 됩니다. После Бытия 3 главы в нашей семье появилось родовое проклятие. 그러면 죄가 다 똑같을까요? И поэтому все грехи одинаковые. 성경에 말씀하기를 В Библии написано. 에스겔 8장 10절에 이야기합니다. Иезекииля 8:6. 하나님이 보시기에 크게 가증한 그 죄가 있다고 합니다. Иезекииля 8:6 написано, что Иисус говорит, что все грехи, они одинаковые. 또한 계시록 13장 15절에는 노를 바라게 하는 죄가 있다고 했습니다. Откровение 13:15 говорится тоже о грехах. 또한 뿐만 아니라 요한일서 5장 16절에는 사망에 이르게 하는 죄가 있다고 합니다. И такие же есть грехи, которые ведут к смерти. А 1 Иоанна 5:16. 시편 18장 17절 32절에는 계속해서 범죄하게 하는 죄가 있다고 합니다. То есть говорится постоянно 1 Иоанна 5:16, 17, 18, 19. Говорится о грехах, которые ведут к смерти. 또한 가장 중요한 시편 78편 56절에는 하나님께 반항하고 시험하는 더 큰 죄가 있다고 밝히고 있습니다. Псалом 77, 17, 32. Псалом 77, 56. Написано, что есть еще большие грехи. 그런데 이 모든 죄는 벌을 받게 된다고 성경에는 밝히고 있습니다. В Библии написано, что за эти грехи мы с вами должны понести наказание, то есть заплатить, другими словами, отдать свою жизнь. 에베소서 5장 6절에도 이야기합니다. Ефесянам 5:6 тоже говорится. 갈라디아 3장 10절에도 이야기했습니다. Галатам 3:10. 에레미야 애가 3장 39절에도 이야기합니다. Плач Иеремии 3:39. 에레미야 애가 Плач Иеремии 3:39. 마태복음 25장 41절에도 죄는 보응을 받는다고 이야기합니다. Матвея 25:41. Грешник получает свое наказание. 인간은 창세기 3장 사건 이후에 언제에다가 더 악한 죄를 짓고 있는데 그 모든 것이 다 벌을 받게 되어 있습니다. После Бытия 3 главы, когда человек стал грешником, и поэтому он стал грешить, и написано в Библии, что человек стал изощряться на эти грехи, и поэтому он получает наказание. 여러분이 아무리 선하게 살려면 Даже если вы будете стараться жить и быть 여러분이 добрым, 아무리 착하게 даже 살려면 если вы будете стараться жить делать 여러분이 добрые 아무리 дела, 헌신 봉사를 한다고 даже 해도 если вы будете всю свою жизнь посвящать 여러분이 Богу, 가지고 있는 그 창세기 3장 문제 더한 죄들은 다 벌을 받게 되어 있어요. вы должны знать, что тот грех, который мы с вами имеем в Бытие 3 главы, он все равно будет находиться в нас, если мы от него не освободимся. 그런데 우리 인간은 열심히 하고 있습니다. Но человек усердно старается изменить свою жизнь. 학문으로 통해서 하나님을 만나보려고 합니다. Он пытается через разные способы встретиться с Господом Богом. 또한 다른 종교를 통해서 하나님을 만나. Через религию встретиться с Богом. 그런데 자꾸 그 문제 가운데 더 깊게 빠집니다. Но еще больше и больше впадает в свои проблемы. 그래서 하나님께서 인간에게 해결책을 주신 것입니다. И поэтому Бог дает человеку путь решения его проблемы проклятия. 하나님께서 그리스도를 보내셔서 인간이 해결할 수 없는 원죄를 완전히 해결해 버리셨습니다. Написано в Библии, что Бог послал Иисуса Христа и абсолютно решил все проблемы греха и проклятия. 아멘. 아멘. 로마서 8장 2절에 이야기합니다. Римлянам 8:2. 그리스도를 통해 죄와 사망의 법에서 완전히 해방 받았느니라. Римлянам 8:2 написано, что закон Духа Святого в Иисусе Христе освободил вас от закона греха и смерти. 아멘. 아멘. 여러분은 합법적으로 모든 죄를 해결받았습니다. То есть по закону Духа Святого вы получили прощение и решение всех своих проблем и грехов. 아멘. 죄와 사망의 법에서 해방 받았느니라. Написано, что вы освобождены от закона греха и смерти. 아멘. Аминь. 믿으시기 바랍니다. Я рад, чтобы вы могли в это верить. 우리의 힘으로 되지 않는 이 원죄. Первородный грех, который невозможно решить нашими силами. 그런데 하나님은 우리가 비록 언약한지 알고 그 자범죄도 여러분이 회개하면 용서해 준다고 약속하고 있습니다. И Бог, зная, что человек настолько слаб, он сказал, что если вы решите первородного греха, я прощу вам все. 요한일서 1장 9절에 얘기합니다. 1 Иоанна 1. 자백하면 용서하시겠다고 약속했습니다. Он сказал, что если вы приводите приходить ко мне и просите о прощении своих грехов, то я прощу вам. 여러분의 자범죄 하나님 앞에 다 내놓고 용서받으시고 Вы можете получить прощение всех своих личных грехов, о которых вы молитесь. 또한 누가복음 15장 11절에서 32절에도 이야기합니다. Лука 15, 11, 32. 누구든지 회개하고 돌아오면 용서뿐만 아니라 모든 축복을 다 하신다고 И 약속했습니다. всякий, кто вернется ко мне и получит прощение, не только я прощу ему, дам ему также и благословение. 아멘. 누구든지 Всякий, 회개하고 돌아오는 그 자에게 всякий, кто 용서하고 покается,
모든 축복을 다하리라. Я дам ему все благословения. 아멘. 그렇다면 제가 서론에서 말한 그 강도 중에 한 강도가 구원받은 것은 확실합니다. И то же самое, когда я говорил в начале, да, в видении, когда один из грешников, один из убийц, который был распят вместе с Иисусом Христом, получил спасение. 아멘. 여러분 오늘 욥기서 23장을 읽어보시고 Прочитайте, пожалуйста, от Иова 23 главы. 하나님은 그 뜻을 돌이키신다고 이야기했습니다. И там написано, говорится о смысле прощения грехов. 이것이 하나님의 사랑이요 은혜입니다. Это есть Божья любовь и Божья благодать. 아멘. 그렇다면 구원받은 자가 범죄하게 되면 어떻게 될까요? Если человек, который получил уже прощение своих грехов, 여러분 한번 생각해봤습니까? разве он может получить наказание? 많은 사람들이 교회 사람들은 왜 그래 하는 것입니다. Очень многие люди показывают на людей, находящихся в церкви, говорят, почему он так поступает? 그렇다면 우리가 정말 구원을 받았는데 범죄하게 되면 어떻게 될까요? Мы же на самом деле с вами получили спасение и прощение всех грехов, но если мы с вами грешим, тогда что происходит в нашей жизни? 구원받은 자가 악한 습관이 아직도 남아있으면 어떻게 될까요? Если человек, который получил спасение, но в его жизни еще есть злые привычки, 이거는 내 마음대로 되는 것이 아닙니다. мы должны понимать с вами, и мы понимаем, что мы сами не можем от этого избавиться. 분명히 구원을 받았는데 Мы сами получили спасение, мы точно не знаем. 영적인 문제가 심각할 정도로 습관이 있으면 어떻게 되겠어요? Но если в нашей жизни есть духовные проблемы, и эти привычки, они держат нас, 심지어 가정도 파괴될 정도로 настолько, что даже многие семьи, они разводятся. 또는 그렇게 습관이 악하게 남아있으면 어떻게 될까요? Если эти привычки, они побеждают, они держат и управляют жизнью человека, 내 경제가 위기가 올 정도로 악한 습관이 남아있으면 어떻게 될까요? настолько проявляется действие, где сатаны, что и наши привычки, что даже приходят финансовые проблемы. 나에게 병이 들 정도로 악한 습관이 남아있다면 어떻게 Настолько, что 될까요? люди начинают физически заболевать. 여러분 한번 생각해봤습니까? Вы думали когда-нибудь об этом? 내가 구원을 받았는데 Я получил спасение, 나에게 아직도 영적인 문제가 있다. но во мне еще остались духовные 나에게 아직도 проблемы. 악한 습관이 있다. Во мне еще остались какие-то злые 그렇다면 привычки. 여러분 어떻게 될까요? Тогда что нам нужно делать? 두 가지 길이 있습니다. Есть два пути. 첫 번째, Первый. 사도행전 1장 8절에 하나님께서 약속하셨습니다. Деяние 1.8 был там. 성령의 충만함을 받아라. Получите наполнение Духом Святым. 내 힘으로 안 되는 것이니까 성령의 충만을 통해서 하나님의 능력으로 가능해진다는 것입니다. Из-за того, что мы не можем эти проблемы решить своим силам, поэтому Господь говорит, получите исполнение Духом Святым. 그게 스가랴 4장 6절에 이야기합니다. И Захария 4.6 나의 힘으로 나의 능력으로 아니라 하나님의 영으로 되느니라. написано, что не моей силой и не воинством, а Духом Божьим. 그러면 Захария 4.6. 구원은 안 바뀐다고 했는데 성령 충만도 받지 못하고 땅 끝까지 악한 습관이 있으면 어떻게 될까요? Это получается, что если мы не получим с вами исполнение Духом Святым, мы так и останемся своими злыми привычками и со злом. 성령 충만을 받지 못하고 아직도 악한 습관이 Если 남아있다. мы не можем получить исполнение Духа Святого, вот эти привычки, они постоянно будут нас держать, нас управлять нашей жизнью. 이런 자를 고린도전서 5장 5절에 이야기하기를 И поэтому 1 Коринфянам 3.16 이런 자를 사탄에게 내어 주었으니 이는 육신은 면하고 영은 주 예수 날에 구원을 받게 하려 함이니라. И 1 Коринфянам 3.16 говорится, что плоть, дух он получил спасение, но плоть она отдана на искушение. 무슨 말입니까? 1 Коринфянам 3.16. 여러분이 구원받은 것은 절대 변하지 않습니다. Другими словами, ваше спасение, оно не меняется. 고린도전서 5장 5절 1 Коринфянам 5 глава 5 стих. 분명히 밝히고 있습니다. 이런 자를 사탄에게 주었느니 이는 육신은 명하고 영은 주 예수의 날에 구원을 받게 하려 함이니라. Что дух получает спасение. 분명한 것은 예수 그리스도 안에 당신의 모든 문제를 해결받을 수 있다는 사실입니다. То есть, другими словами, истина в том, что вы получаете спасение, вы получаете прощение всех грехов, если вы молитесь о них. 그래서 예수가 모든 문제 해결자라고 이야기합니다. И потом говорится, что Иисус Христос разрешитель всех наших проблем. 아멘. 이 사실을 믿는 저와 여러분 성령 내주할 것을 약속하고 И 계십니다. Он обещал, что будет с нами Духом Святым. 아멘. 이 사실을 믿는 저와 여러분 안에 성령의 내주함을 약속하고 И 계십니다. Он обещал нам, что всегда будет пребывать вместе с нами Духом Святым. 걱정하지 말고 믿으시기 바랍니다. Поэтому не переживайте. 이걸 믿을 때 하나님께서 성령으로 역사하십니다. Потому что, когда мы верим в действие Духа 이걸 믿을 Святого, 때 흑암의 세력이 도망갑니다. когда мы верим, поэтому силы тьмы не покидают нас. 너무나 중요한 부분입니다. Это очень важно. 이걸 믿을 때 여러분의 자녀와 여러분의 집과 여러분의 사업체의 역사는 모든 흑암의 세력이 물러지게 되겠습니다. Потому что, когда вы верите, силы тьмы, они разрушаются лично в вашей жизни, в ваших семьях, в вашем бизнесе, в ваших рабочих местах. 사단은 여러분을 졸졸 따라다니고 있다가 여러분이 걱정, 염려하면 그 순간 타고 들어옵니다. Сатана постоянно
пребывает вместе с нами, Он следит за нами. Когда мы начинаем за что-то переживать или нет, Он тут же начинает нас атаковать. 그러니 염려하지 말고 걱정하지 Поэтому не 마시기 바랍니다. переживайте и не... 아무리 실패도 괜찮습니다. Даже если вы имеете 하나님은 поражение, 약속했습니다. Бог потому что дал обещание. 고린도전서 3장 16절에 1 Коринфянам 3:16. 하나님의 성령이 너희 안에 거하신 줄 알지 못하느냐. 1 Коринфянам 3:16. Разве вы не знаете, что вы храм Божий и Дух Божий живет в вас? 아멘. 하나님의 성령이 너희 안에 거하신 줄 알지 못하느냐. Разве вы не знаете, что Дух Божий живет в вас? 아멘. Аминь. 믿으시기 바랍니다. Верьте в это. 왜 믿어야 하냐? Почему нужно верить? 성령의 역사는 만들어지는 것이 아닙니다. Потому что Бог не что-то сейчас делает в нашей жизни. 우리가 만드는 것이 아니라 И это не мы с вами творим в своей 하나님이 жизни. 하신 것 때문에 믿으시기 바랍니다. Потому что Бог уже все совершил в нашей жизни. 이때 불신앙이 도망갑니다. Тогда ваше неверие, оно покинет вас. 이때 여러분에게 있는 모든 염려가 다 없어요. Тогда ваши переживания, они покинут вас. 아멘. 암을 제일 잘 고친 의사가 하는 소리가 있습니다. Врач, который очень хорошо лечил людей, 약 먹는 것도 중요하지만 он говорит, конечно, важно пить лекарства и лечиться. 절대 염려하지 말아요. Но он всегда говорил своим больным, никогда не волнуйтесь и не нервничайте, не переживайте. 그런데 염려가 나오잖아요. Но все равно же люди, они автоматически переживают. 여러분 다 알고 있잖아요. Но все это знают. 염려하고 스트레스 쌓이면 암이 걸린다. Все знают, что люди забывают стресс, потому что они переживают. 그런데 염려되잖아요. И все равно люди нервничают. 그래서 성령으로만 가능하다고 И поэтому 이야기합니다. Господь говорит, что только Духом Святым возможно получить истину. 아멘. 이때 여러분에게 모든 두려움이 물러가게 되어 И 있습니다. тогда все ваши страхи, они покинут вас. 여러분의 멸망으로 끌고 가는 사도는 이때 무너지게 되어 있습니다. Сатана, который держит вас, он обязательно будет разрушен. 성령이 너희 안에 거하신 줄 알지 못하느냐. Написано, разве вы не знаете, что Дух Святой пребывает в вас? 아멘. Аминь. 물어보는 소리다니까요. Он спрашивает у вас. 고린도 교회에 얼마나 싸움을 하고 있기 때문에 Насколько в Первой апостольской церкви, в этой Коринфянской церкви, насколько они 답답해서 ругались, 바울이 물어보고 что 있어요. Павел спрашивает, 너희 안에 성령이 거하신 줄 알지 못하느냐. вы что, не знаете, что Дух Святой сейчас пребывает в вас? 무슨 소리입니까? Что это значит? 그 성령이 너희 안에 있는데 왜 그렇게 싸움을 하고 시기하고 질투하고 염려하고 불신하는 Он говорит, Дух Святой сейчас пребывает в вас, Бог сейчас пребывает в вас. Почему вы ругаетесь, почему вы злитесь, почему вы проявляете неверие, недовольство и завидуете друг другу? 오늘 하나님이 저를 통해서 물어보십니다. И сегодня Господь через наш 너희 안에 спрашивает 성령이 вас, 거하신 줄 알지 못하느냐. знаете ли вы, что в вас пребывает Дух 그런데 왜 Святой? 그래 염려하냐. Если вы знаете, то почему 그런데 вы 왜 그래 переживаете? 시기 질투하느냐. Тогда почему вы таких конфликтов? 뭐가 그렇게 불신앙이 많으냐. И почему так много неверия в вашей 너희 안에 жизни? 성령이 거하신 줄 알지 못하느냐. Не знаете разве вы, что у вас пребывает Дух Святой? 이걸 믿을 때 여러분 모든 불신앙이 무너지게 됐어요. Когда вы верите в то, что Дух Святой пребывает в вас, ваше неверие, оно разрушится. 아멘. Аминь. 렘넌트 7명 여러분 아십니까? Вы знаете 7 ремнантов. 성경에 나온 렘넌트 7. 7 ремнантов, которые написаны. 거기에서 요셉 이야기입니다. Так говорится о Иосифе. 요셉은 노예로 갔습니다. Он попал в рабство. 기록에 의하면 그 요셉이 노예로 갈 때 애굽으로 가는 그 기간이 석 달이 걸린다. И пока он шел до Египта, прошло 3 месяца. 그 석 달 동안 그동안에 좋은 옷을 입고 살았는데 석 달 동안 그 거리에서 길에서 먹고 자고 얼마나 고생을 했겠어요. До 13 лет вы знаете, что он был самым любимым сыном своего папы, поэтому одевался в самую хорошую одежду. Вдруг в течение 3 месяцев он уже превратился в нищего, а в одной и той же одежде он 3 месяца шел в Египет. 세수도 못했죠. Естественно, он не умывал. 그런데 도착하자마자 시장 바닥에 내려놓고 파는 것이죠. Как только они пришли в Египет, уже они пошли на базар, где продают рабов. 여러분 시장에서 사람 파는 거 봤습니까? Вы видели когда-нибудь, как продают людей? 개나 소, 돼지를 파는데 지금 사람을 내놓고 팔고 있다. Вот сейчас, допустим, на наших базарах продают там баранов, продают коров. 그때 요셉이 알고 있었던 게 하나 있습니다. Но есть тогда то, что Иосиф знал. 하나님이 눈에 보이지 않게 지금 성령으로 나와 함께 계신다. Он знал, что Бог он не видит физическим глазом, но он знал, что Он пребывает вместе с ним. 아멘. 하나님이 눈에 보이지 않게 지금 나에게 형통한 축복을 내려주고 계신다. И он знал, что невидимый Бог сейчас даст мне обязательно успех. 아멘. 그래서 제가 예배 드릴 때마다 처음 시작하는 소리가 있어요. И кажется, когда он начинает богослужение, я всегда говорю. 뭡니까? Что я говорю? 뭐라고 이야기했던 거예요? Вы помните, каждый раз, начиная богослужение, пастор говорит одни и те же слова. 하나님은 영이시니 예비하는 자가 신령과 진정으로 예비할지라. Бог есть Дух, и поклоняющим должны поклоняться в Духе истины. 여러분 그냥 들러 흘렸지만 Конечно, в одно ухо зашло, в другое вышло. 여러분이 그걸 정확히 붙잡았다면
Но если вы на самом деле ухватите, 지금 성령으로 하나님의 역사. это значит, что Дух Святой сейчас действует в вашей жизни. 아멘. 오늘 이 언약 붙잡고 나가시기를 예수님으로 Имя Иисуса Христа благословляю, что вы могли ухватиться за этот совет. 여호와께서 요셉을 위하여 보디바 집에 밭에까지 복을 내리셨어요. И написано, что Господь настолько благословил Иосифа, что дом Патифара, не только дом и поле, и все, что делал Иосиф, получил благословение. 여호와께서 여러분을 위하여, Написано, что ради вас, 여호와께서 여러분의 자녀를 위하여 ради ваших детей, 이 사실을 믿으시기를 예수님으로 верьте, что Господь будет все благословлять. 둘째입니다. Второе. 믿음의 축복입니다. Благословение веры. 예수 그리스도를 믿는다는 것이 무엇입니까? Что значит то, что мы с вами верим в Иисуса 예수 Христа? 그리스도를 믿는 것은 곧 구원을 얻는 은혜입니다. Это благодать получения спасения. 복음 중에 우리에게 구원을 주시겠다고 약속한 것, 예수를 영접하고 그를 의지할 때 구원을 얻게 되는 것입니다. Господь, который сказал, если вы примете меня в мое свое сердце, то получите спасение. Если мы в это верим, 예수 то 그리스도로 спасение. 말미암아 구원을 얻는 И 것입니다. только через Иисуса Христа мы получаем 지금 спасение. 세상에는 많은 종교와 다양한 이론들이 난무하고 있습니다. Сейчас в этом мире очень много разных религий. 종교는 아무거나 잘 믿으면 되기 때문에 굳이 예수를 믿으라고 이야기를 하지 И 않습니다. потом люди говорят, самое главное, верьте в какую-нибудь религию, разных цветов какую верьте. И они потом говорят, можно не верить в Иисуса Христа. 그것을 보고 다원론이라고 Это 이야기합니다. называется единая 한 религия. 걸음 더 나아가 예수가 일으킨 하나님이 일으킨 그 기적은 다 착각이라고 이야기할 정도로 신학이 Другими словами, 발전됐습니다. настолько сейчас заходит верующая жизнь, что люди говорят, что можно не верить в Иисуса Христа. 그렇다면 성경에는 어떤 이야기를 하고 있을까요? Что написано в Библии? 인간의 근본적인 어떤 존재인지, Кто же такой человек? Что говорит такой человек? 인간에게 왜 자꾸 문제가 오는지, И почему у человека постоянно 그 проблемы? 문제의 원인이 무엇인지, И что является причиной всех этих проблем? 어떻게 이 문제를 해결해야 하는지, И как нужно решать все эти проблемы? 구원을 받으면 어떻게 되는지를 알려주고 있습니다. И говорится, что будет в вашей жизни, если вы получите спасение? 한마디로 말해서 인간의 근본 문제와 모든 문제 해결 대신 예수 그리스도 복음이 무엇인지를 이야기하고 있습니다. Если сказать одним словом, это очень легко, то, что через Иисуса Христа вы получаете решение всех своих проблем и ответов на все свои. 원래 인간의 모습, Это образ первоначального человека. 하나님과 함께할 때 가장 행복했습니다. Человек, который жил вместе с Богом, он был самым счастливым человеком. 우리 내냐의 딸, У вашей Лены есть дочь Сатира. 지금 내냐와 가장 함께 있을 때가 행복하다. И Сатира счастлива тогда, когда мама пребывает всегда вместе с ней. 그렇죠? Так же? 자녀가 부모와 함께 있을 때 가장 행복하다. Когда ребенок вместе со своей мамой, тогда он счастлив. 그 자녀가 부모를 떠날 때 문제가 있어요. Как только она покинет свою маму, у нее начнутся проблемы. 그게 창세기 3장 문제입니다. Это есть проблема Бытия 3 главы. 우리의 눈에 보이지 않는 사탄의 유혹에 빠져서 결국 모든 문제가 시작됩니다. Потому что человек был обманут сатаной, поэтому оттуда мы пришли все проблемы в его жизни. 그 문제를 하나님이 선수 이 땅에 오셔서 해결하셔야겠다. И поэтому сам Господь пришел на эту землю и решил наши с вами проблемы. 그걸 믿는 자에게 믿음의 축복은 더하더라고. И поэтому говорится, верующему Господь дал это благословение. 하나님을 떠남으로 말미암아 мо든 문제 불행이 시작. Через то, что человек покинул Бога, отошел от Бога, поэтому в его жизнь пришли все эти проблемы. 어떤 사람에게는 영적인 문제로, Каким-то людям приходит через духовное. 어떤 사람에게는 우상의 숭배의 문제로, И другим людям приходит через поклонение 어떤 идолам. 사람에게는 정신의 문제로, Другим людям приходит через 또 육신의 문제로, через физические проблемы. 가정과 후대의 문제로, Проблемы детям. 내세의 문제로 끊임없이 문제가 И 들어닥치고 можно видеть, что в некоторых семьях из поколения в поколение проблемы. 고통 속에 빠져있던 그 탈출을 하나님이 열어주시겠다고 이야기하십니다. И Господь сказал, что всех людей, которые находятся в этих страданиях, я освобожу от этого страдания. 인간이 스스로 해결할 수 없는 모든 문제를 하나님이 스스로 해결하시겠다고 약속하셨습니다. Потому что человек сам не может решить свои духовные проблемы, поэтому 그 Господь решит 길이 эту проблему. 그리스도입니다. И этот путь Христос. 아멘. 그 그리스도가 이 땅에 오신 것입니다. Этот Христос уже пришел на эту землю. 그분이 우리의 모든 문제를 십자가 안에서 해결하시고 죽으시고 부활하셨다는 것입니다. И будучи распятым на кресте, Он решил все наши проблемы. 그래서 하나님의 만나는 길을 열어주시고 Открыл нам путь через Бога. 죄와 저주에 해방해 주시고 И освободил нас от греха и проклятия. 사단의 모든 문제를 해결하시고 И решил все проблемы сатаны в нашей жизни. 그걸 믿는 우리가 하나님의 자녀예요. И те, которые верят в это, мы с вами его 그걸 частные 믿는 Божьи. 저와 여러분에게 하늘과 땅의 모든 권세를 주셨다고 И мы, 했어요. те, которые верим в это, поэтому сказал, что дал нам власть на 그 небе. 그리스도의 사명을 감당하신 분이 예수시죠. И поэтому Иисус, который исполнил это предназначение, его зовут Христом. 아멘. 그래서 그 예수 그리스도를 내 마음속에 믿고 영접하는 자
하나님의 자녀된 축복을 주셨다. И когда вы верите в Иисуса Христа, принимаете Его в свое сердце, вы становитесь чадами Божьими. 그 순간 여러분에게 하나님의 자녀된 신분, 권세, 축복이 임함을 믿으시기 바랍니다. И верьте, что в тот момент, когда принимаете Его в свое сердце, в вашу жизнь приходит благословение чада Божьего. 아멘. 요한복음 20장 31절에 이야기합니다. 1:20-31. 오직 이것을 기록하면 너희로 예수께서 하나님의 아들 그리스도이심을 믿게 하며 또 너희로 믿고 그 이름을 힘입어 생명을 얻게 함이라고 이야기했습니다. Здесь написано, что и написано это для того, чтобы вы верили в того, кого Господь послал вам. 성경의 기록의 목적입니다. Это цель, для чего была написана Библия. 하나님의 아들이 그리스도를 믿게 하라. Для того, чтобы вы верили в Сына Божьего. 여러분의 가정에 문제가 있습니다. Если в вашей семье есть какие-то проблемы, 여러분의 자녀에게 문제가 있습니다. может быть, у ваших детей какие-то есть 그 проблемы, 문제의 근본이 하나님을 떠나야 돼요. вы должны знать, что все эти проблемы пришли, потому что человек отошел от Бога. 그 그리스도가 그 문제를 해결하시고 이 땅에서 십자가상에서 해결하시고 지금 이 땅에 성령으로 함께 하심을 믿는 그 순간 모든 문제가 해결되게 И в тот момент, когда вы поверите в то, что Христос пришел на эту землю, чтобы решить ваши проблемы, когда вы примете Его в свое сердце, то все ваши проблемы решатся. 이 사실을 믿음으로 아멘으로 하다 갈 때 믿음의 축복이 더할 것을 예수님으로 축원드립니다. И не совсем благословляю вас, когда вы в это верите, когда вы говорите «Аминь», когда Господь действительно дает вам это благословение. 아멘. 아멘. 그 믿음의 축복 오늘 언약으로 И сегодня ухватитесь за это благословение веры. 아멘. 세 번째입니다. Третье. 우리도 할 일이 있습니다. Есть то, что мы с вами должны делать. 여러분은 지금부터 할 일이 하나 있습니다. Есть то, что мы должны с вами делать. 여러분의 자녀들에게 정말 하나님 앞에서 참된 복음을 받도록 만들어 주시는 겁니다. Вы должны обязательно своим детям передать Евангелие. 여러분이 아는 이 비밀을 여러분의 가정에서 끝나는 게 아니라 여러분의 가문의 모든 행함이 무너지도록 전달하시기 바랍니다. То, что мы с вами сейчас знаем, Евангелие, которое познали вы, родители, вы должны обязательно передать своим детям, для того, чтобы в их жизни не повторилось это 여러분의 проклятие. 후배에게 무엇을 전달하시는 Что вы хотите оставить своим детям? Что вы хотите 여러분의 дать своим 후배의 детям? 문제를 어떻게 해결하시는 Как вы будете решать проблемы ваших 이 детей? 그리스도를 바로 전달하시기 바랍니다. Нужно правильно передать Христа. 얼마나 이것이 중요했던지 Насколько это важно? 얼마나 심각하고 Насколько 중요했으면 это важная проблема? 예수님께서 절대 용서하지 않겠다고 Что 이야기하십니다. Иисус даже говорит, я не прощу вам, если 어느 вы будете 정도로 отрекаться от 표현했습니까? Христа. Насколько? 오는 세상과 이 세상에서도 용서를 받지 못한다고 Что 이야기합니다. даже не в этом веке, не в всем веке вы не получите прощения, если будете отвергать Духа Святого. 예수님이 악한 마음을 가지고 저주하는 모습이 아닙니다. Это не значит, что Иисус сейчас проклинает вас. 바리새인들이 너무나 안타까워서 하시는 Но 말씀입니다. смотря на факт, настолько ему было жалко этих людей, которые ну никак не хотели 예수님이 принимать. 지금 교회를 비판하신 것이 아닙니다. Иисус сейчас, он не занимается гонением. 너무나 안타까워서 하시는 소리입니다. Но говорит, потому что люди не понимают. 지금 их 모든 жалости. 교회가 바리새 교회입니다. Потому что сейчас на совершенно многие церкви. 예수님이 그 교회를 비판하는 것이 아니라 И поэтому он что делает с ними? 이 성령을 모독하면은 오는 세상, 이 세상에서 저주받을 걸 아시고 안타까워서 하는 소리입니다. Потому что он видит, что люди не принимают, люди отвергают Духа Святого, поэтому он говорит. 다른 사람까지 멸망받도록 만들으니까 이 세상에서도 그렇고 오는 세상에서도 용서받을지 못하겠습니다. Не только сами фарисеи, но они также делают, чтобы другие люди не получали спасения, поэтому говорит, что не простится вам ни в всем веке, ни в будущем веке. 유대인들이 그대로 되었죠. И поэтому до сегодняшнего мы видим положение иудеев. 여러분, 우리는 구원받은 하나님의 자녀. Но мы с вами чада Божие, которые получили спасение. Аминь. 이 비밀만 붙잡고 가시고 Ходите только за это. 이 비밀을 우리 후손들에게 전달하시고 И передайте эту тайну вашим детям. 이 비밀은 박사도 못 알아들 때가 있습니다. Потому что даже многие профессора не понимали. 초등학교도 나오지 못한 자가 알아들을 수가 있습니다. Даже маленький ребенок, который учится в каких-то начальных классах, он понимает. 이건 무식한 사람이 알아듣는다는 소리가 아닙니다. То есть это не о том речь, что люди только необразованные. 이건 무슨 말입니까? 성령의 은혜를 입은 자가 알아들을 수 있다는 Короче, 것입니다. тот, который получил наполнение Духом, на кого снизошло. 성령이 함께한 자만이 알아들을 수 있는 소리입니다. То есть, другими словами, на кого снизошло пребывание Царства Небесного, то есть благодать, тот и понимает. 그래서 성령이 함께 하시면 나이가 들든 젊은 사람들, 어린 사람들 함께 예배드려서 이해할 수 있는 것입니다. И поэтому мы сидим на богослужении, все разного возраста, разного положения, но мы понимаем, потому что на нас ходит благословение, благодать Божья. 오늘 성령의 충만함을 받으시기를 예수님으로 축원합니다. Имя Иисуса Христа благословляет, чтобы вы были наполнены. 구원받은 자에게는 성령이 함께 계십니다. Потому что с нами пребывает Дух Святой. 틀림없는 사실. Это несомненная истина. 여러분과 저에게는 성령이 함께 계십니다. Дух Святой пребывает вместе с нами. 아멘. 우리는 성령 모독죄를 짓지 마시고
성령 충만함을 И 받으시기 поэтому нужно, чтобы вы не разносили хулу на Духа Святого, чтобы вы не отвергали вас, чтобы вы наполнялись Духом Святым. 성령 충만함을 받고 나면 왜 세상이 멸망하는지를 알게 됩니다. Когда вы будете наполнены Духом Святым, вы будете понимать, почему этот мир так 그 해결책이 뭔지 알게 됩니다. И вы будете знать, что является решением проблем этого 영적인 мира. 사실을 알게 됩니다. И вы будете понимать духовную истину. 다시 한번 말씀 정리하겠습니다. Упорядочим слово. 여기 앉아 있는 저와 여러분은 아무리 연약해도 구원받은 자에게는 성령이 함께하십니다. Какие бы мы с вами не были бы слабые в этом миру, но важно, что мы с вами получили спасение, поэтому Дух Святой пребывает вместе с нами. 아멘. 저와 여러분은 하나님의 자녀입니다. Потому что мы с вами чадо Божье. 그 사실이 현실로 나타나는 것을 성령 충만이라고 합니다. И когда мы с вами, это проявляется в нашей жизни, когда мы наполняемся Духом Святым, это проявляется реально в нашей жизни. 아멘. Аминь. 하나님이 나와 함께 하시는 것이 보여지는 것이 성령 충만. То, что Дух Святой пребывает со мной, это можно увидеть физическими глазами. 그렇다면 여러분의 집, 여러분의 사업, 여러분의 직장에 하나님의 축복이 있을 것입니다. И тогда увидеть, что в вашем доме, в вашей семье есть Божье благословение. 그래서 예수님이 마지막에 약속하십니다. И об этом Господь дает последнее обещание. 오직 성령이 너에게 임하시다. Но когда снизойдет на вас Дух Святой, 권능받고 땅끝까지 증인이 되리라. вы будете мне свидетелями до края земли. 아멘. 그랬더니 사도행전 2장에 성령의 역사가 나타나게 되는 것입니다. И потом в Деянии 2 глава написано о том, что было действие Духа 개인이 Святого. 응답을 받게 되고 Лично каждый из вас 만남의 будет 축복을 누리게 되고 вы будете иметь благословение встречи. 가정의 축복을 임하게 되고 И тогда вашу семью 그 사업체에 благословение. 하나님의 축복이 임하게 되고 И тогда ваш 그 бизнес 여러분의 благословение. 지역에 하나님의 축복이 임하게 И 되는 в 것입니다. районе, где вы находитесь, где вы живете, будет 그 다섯 가지 благословение. 응답을 받게 되는 것을 여러분 축원받으시기를 예수님으로 Я 축원합니다. благословляю, что вы получали теперь благословение в своей жизни. 아멘. Аминь. 성령의 모독죄. Не произносите хулу на Духа Святого. 여러분 그 성령의 모독죄를 짓지 마시고 Я желаю, что вы не произносили хулу на Духа 모든 Святого. 것이 성령 안에 있음을 주관 인정하시기 바랍니다. Желаю, что вы могли верить в то, что все делает Дух Святой в вашей жизни. 어떤 분이 계약으로 어떤 회사를 갔다고 합니다. Один человек пошел в одну компанию для того, чтобы подписать какой-то договор. 그런데 그 사람이 계약을 하지 않고 바로 식사를 하러 가자고 이야기했다. Но они не подписали договор, а пошли просто сначала пообедать. 근데 그분이 식사하면서 자기가 예수 믿는 것을 감정했어요. И он сказал о том, что он верит в Иисуса Христа. 근데 이 사람이 계약으로 온 것은 사실 사기를 치려고 왔던 거예요. А второй человек пришел, оказывается, не для того, чтобы подписать договор, для того, чтобы обмануть этого человека. 그런데 그 간증을 보고 그 사람이 감동을 받았어요. И он послушал рассказ этого человека, его свидетельства, и был в шоке. 그래서 계약을 하지 마라. Потом он сказал, я не буду 당신이 이 подписать 계약을 договор. 하면 몇백억을 손해받아. Потому что если ты подпишешь этот договор, то ты обязательно будешь иметь потери. 그게 바로 성령의 역사. Это есть действие Духа Святого. 그게 바로 만남의 축복이에요. Это есть благословение встречи. 여러분 먼저 개인이 응답받으시고 И поэтому сначала лично вы должны получить. 여러분이 개인이 먼저 응답받으면 당연히 만남의 축복이 이루어지게 돼요. Если лично вы получите соответственно, естественно, 여러분의 вы 집에 благословение 가정에 встречи. 응답이 오게 돼 있고 И в вашей семье, в вашей 여러분의 жизни, 사업 현장에 응답이 오게 и 돼 ваш 있고 бизнес будет иметь 여러분의 благословение. 삶은 그 지역이 변하게 И 되어 даже 있어요. ваш район, где вы живете, получит 그래서 благословение. 여러분이 해야 해요. 나에게 성령의 충만만 달라고 이야기하시고 Вам нужно сделать только одно, молиться о том, чтобы получить наполнение Духом Святым. 성령의 충만이 무엇입니까? Что такое наполнение Духом 여러분의 Святым? 집에, 여러분의 자녀에, 여러분의 가정에 눈에 안 보이게 역사하게 되어 있습니다. Наполнение Духом Святым, когда Дух Святой пребывает вместе с вами, невидимо Дух Святой в вашей 순간순간 семье 고백하시기 каждый день. 바랍니다. Поэтому каждое мгновение времени 성령의 충만함을 나에게 주시옵소서. Господь, наполни меня Духом 내 Святым. 사업 일터에 성령의 충만함을 주옵소서. Наполни Духом Святым мою семью, мой 우리 бизнес. 장녀에게 성령의 충만함을 주시옵소서. Наполни Духом Святым моих детей. 아멘. 그렇게만 하시면 됩니다. Достаточно только так молиться. 그러면 어느 날 나타나게 되어 있습니다. Однажды вы увидите действие. 어느 날 Господа. 이상하게 변하게 되어 있습니다. Однажды вы будете видеть странно, но будете видеть изменения в ваших сердцах. 성령의 충만함을 허락해 주시옵소서. И Бог даст вам Духа Святого. 아멘. Аминь. 먼저 돼야 돼. Но есть то, что должно быть в первую очередь. 내 개인 응답을. Лично вы должны получить ответ. 내가 하나님의 자녀다. То, что я чадо Божье. 아멘. 저와 여러분은 하나님의 자녀. Мы с вами чадо Божье. Аминь. Аминь. 저와 여러분은 하나님의 자녀. Мы с вами чадо Божье. 아멘. 그렇다면 모든 문제 다 끝났어요. Если вы с вами чадо Божье, значит все проблемы, они уже закончились. 아멘. 예수님이 십자가상에서 마지막 하신 한마디. Когда Иисус был распят на кресте, Он сказал последние слова.
3 Все свершилось. еще раз. Все свершилось. Аминь. 예수님이 십자가상에서 마지막 하신 소리 다 이루었다. Иисус, когда был распят на кресте, последние слова, он сказал, что все свершилось. 아멘. 다 이루었다. Все свершилось. Аминь. 여러분의 자녀의 문제 다 이루었다. И проблемы вашей христиане тоже уже закончились. 여러분의 가문의 모든 저주 다 이루었다. Родовое проклятие, которое было в ваших семьях, оно уже разрушено. 여러분이 하고 있는 그 사업체의 모든 흑암의 세력 무너진 Все 시간 силы 무너지. тьмы, которые держали вас в бешенстве, они тоже разрушены. 아멘. 믿으십니까? Вы в это верите? 아멘. Вы в 믿으십니까? это верите? Аминь. 아멘. 그렇다면 염려하지 마십시오. Если это так, тогда не нужно переживать. 그렇다면 걱정하지 마십시오. Тогда не нужно заботиться о чем-то, не нервничать. 지금 이 순간 아멘은 그 믿음 가지고 승리하시기를 예수님으로 И те, которые сказали аминь, я желаю, чтобы вы имели победу в своей жизни. 예수님의 축복이 여러분의 가정과 자녀에게 함께 하시기를 축복드립니다. Благословляю вас, чтобы благословение Господа нашего Иисуса Христа пребывало с вами, с вашими семьями. 아멘. 기도하겠습니다. 하나님 아버지에 감사합니다. Отец Небесный, благодарим Тебя. 성령의 모독죄를 짓지 않는 삶이 되게 하옵소서. Благослови, чтобы вы были теми, которые бы не хулили Духа Святого. 이미 모든 제 문제 해결받았음을 믿게 하시옵소서. И помоги нам верить, что мы уже получили решение всех своих 그 проблем. 믿음의 축복을 누리게 하시옵고 Помоги нам наслаждаться этим 우리가 благословением. 해야 할 일은 단 한 가지 이 복음을 전달하는 삶이 되게 И помоги 하옵소서. нам же только ради одного, для того, чтобы передать это 다 миру. 이루었다고 했습니다. Сказал, что все свершилось. 오늘도 그 축복 누리는 삶이 되게 И 하옵소서. сегодня помоги нам наслаждаться этим 예수 благословением. 그리스도 이름으로 축원드리고 감사하며 С 기도드립니다. благодарностью молимся во имя Иисуса Христа. Аминь. 아멘.